Вызов Илье Петрову. Мне 50 лет. Сможешь ли потягаться со мной на бицепс? Без читинга сначала максимум беру свой, и потом максимум с читингом. Я знаю, что ты очень силен. Сможешь ли ты помериться силами с 50-летним мужиком? Опускаемся вниз. Плечо не должно уйти сюда. Плечо оставляем на месте. И поднимаем 12 килограмм. 22,5 килограмма. Плечо не двигаем. Зафиксировал плечо. 28 килограмм. Попытаться поднять чисто. Хотя бы разочек, не двигая плечо. А ты попробуй поднять больше. И сейчас читинг. Это максимальный вес этой гантели. 90 фунтов или 41 килограмм. Чтобы победить, тебе надо поднять как хотя бы 42.